Это Нивочка моя любимая повседневная. Я на ней на работу езжу, ну, иногда за город прокатиться. Есть у меня еще джип Wrangler боевой на 35-х, но тот исключительно участвует в боевых действиях, то есть гонках. После первой обработки супротеком, вот таким вот, успокоились гидрокомпенсаторы. Так они цокотали на холодную, сейчас перестали. Вот сейчас идет вторая обработка, возросло давление масла. Ну и, в общем-то, машина меньше греется, меньше жрет. Что еще могу рассказать? Здесь у Нивы обработаны шруза с маской для шрузов, для трипоидных и для обычных. Не знаю, пока никаких нареканий нет, очень хорошо работает. Ровненько, мягонько, не гудит ничего. Нравится все. Супротек. Добавь жизни.